Ну что, спасибо вам огромное за то, что вы сегодня здесь, за то, что вы на этом чудесном мероприятии EdCamp. Я бы прежде всего хотела поблагодарить организаторов за такое удивительное событие в мире образования, белорусского образования, где, белые вороны находят таких же белых, как мы. И мы можем объединяться, чтобы быть собой, чтобы наслаждаться, чтобы узнавать, чтобы расти, развиваться, вдохновляться, находить ответы на свои вопросы, находить таких же прекрасных, как и мы, для того, чтобы нести это все дальше. И, собственно, наши крылья, чтобы расправлялись, и мы, чтобы летели в потоке, в радости, в наслаждении, в творчестве и, конечно же, в тех результатах, которых мы для себя желаем. Для себя и для других. Меня зовут Татьяна Озема. Сегодня я здесь с вами. Спасибо вам, каждому за то, что вы заинтересовались этой темой. Я надеюсь, я смогу ответить на ваши вопросы, а вы найдете ответы, которые для себя ищете. Наша тема называется, вот она, кстати, да, «Без паники, с нами все окей». Это тема нашего сегодняшней встречи. Почему я ее выбрала? Потому что мир меняется, ситуация абсолютно непредсказуема. То, что происходит сегодня, это жизнь. Это жизнь вот такая, вот так вот у нас случается. И как же нам при этом, при всем находить вот эту устойчивость, чтобы двигаться, чтобы во всем этом не ходить вот с головной болью и переживаниями, особенно все это, не дай бог, нести домой, и всю ночь переживать, и на следующий день не знать, как этим управлять. Непонятно. И вот сегодняшняя наша встреча, она именно то, чтобы вы нашли для себя вот что-то такое, что поможет вам понять, с нами все окей или с нами все окей. Волнуюсь, очень сильно волнуюсь. Я хоть и не первый раз выступаю, но я волнуюсь. Дякую. Я сказала, что меня зовут Татьяна Озема. Я с 2010 года, я профессиональный коуч. В Беларуси всего лишь 2 человека, кто подтвердил статус PCC ICF, Professional International Certified Coach of International Coaching Federation. 9 лет я занимаюсь областью исследованием, что же такое коучинг в образовании, что такое коучинговый подход в образовании, как это помогает нам быть вкладом в детей, как это помогает нам быть вкладом в себя, как это нам помогает оставить след, который остается на всю жизнь. Хороший след, вдохновляющий след. И вот я также была организатором большого количества конференций, которые посвящены теме образования. Была одним из организаторов про школу «Так можно», конференцию, может быть, вы слышали. Встреча с Димой Зитером, большое родительское собрание. Сейчас уже, по-моему, в 7-й или 8-й раз будет проходить ежегодная конференция онлайн «Коучинг в образовании», где делятся именно результатами, практиками, кейсами, как это внедрено и что это помогло создать, какую разницу помогло создать для учителя, для школы, для директора, для методиста, для родителей, для того, что, и, конечно же, для детей, да, понятное дело, что мы смотрим в этом направлении. Если вам интересно, вы можете погуглить просто-напросто «Коучинг в образовании» и найти эту конференцию. Она, кстати, в ноябре будет, вот-вот-вот будет. Там есть все записи, всегда сохраняются, вы можете всегда их пересмотреть, вдохновиться, заинтересоваться, задать вопросы, найти ответы. Я также с 2007 года я психолог, окончила БГУ, с красным дипломом, была лучшим выпускником БГУ. Ну, как-то, вы знаете, мне когда спрашивают про меня, мне так неловко говорить про все эти вот ордена, медали. Я их люблю вот снять, повесить, и крайне редко их беру с собой, потому что я всегда вижу людей, и мне кажется, это не важно, какие у тебя там дипломы и что чего, потому что потенциал у каждого из нас безграничный. И когда мы начинаем это исследовать, мы можем сами себе очень сильно удивиться, насколько мы невероятны, насколько в нас много, и как удивительно мы можем
раскрываться, удивлять себя, удивлять других в хорошем смысле. И вот если мы выбрали свою профессию по любви, по сердцу, по призванию, то двигаться в этом, несмотря ни на что. И когда мы соединяемся со своими ценностями, то вот цель, которая у нас там есть, она не такая страшная. Даже не совсем цель, а вот путь туда. Кажется, боже, как туда прийти, столько всего, столько сложно. Как обычно, это нужно сегодня на вчера. Так вот, коучинг помогает соединить вот это вот видение со своими ценностями, и тогда препятствия, ты не смотришь на препятствия, ты вот соединяешься с чем-то очень важным и нужным и двигаешься туда легко. Конечно же, бывают сложности, но уже не на этом фокусируешься. Ты учишься думать по-другому, ты учишься мыслить в формате конечных результатов. Ты начинаешь понимать то, что на самом деле важно в моменте, не прямо здесь, и здесь, и сейчас, и то, как это будет через год, через 2, через 5, какие круги на воде ты можешь оставить, чтобы это двигалось дальше. Ну да, это немножечко про меня. А сейчас я хотела бы познакомиться с вами. Как вы смотрите на то, чтобы еще больше познакомиться друг с другом и со мной тоже? Хорошо. Я, кстати, так рада, что вчера был такой прекрасный вечер, такой прекрасный день, где вы уже познакомились, где вы уже объединились, где вы уже узнали друг друга. Это, значит, намного легче будет и интереснее сегодня быть здесь, продолжать собирать те цветочки в красивейшие букеты для того, чтобы их увезти с собой. Сегодня вот вы поедете в свои дома, в свои семьи, в свои школы, в свои замечательные организации, для того, чтобы вот это вдохновение, оно осталось. Что же мы сейчас будем делать? Конечно же, будем знакомиться, с кем еще не знакомы, но мы уже будем знакомиться еще раз. Что мы для этого сделаем? Нам нужно будет буквально в течение 2 минут походить. Но не просто так походить, а походить для того, чтобы посмотреть, как мы создаем все то, где мы можем раскрывать потенциал человека, где мы можем потенциал свой раскрывать и тех, кто рядом с нами. Интересная такая тема? Потому что мы управляем этими процессами. Об этом ни в институтах, ни в школах не говорят, но мы интуитивно это все чувствуем. Кто-то из учителей всегда это интуитивно применяет, но когда мы выводим это на уровень осознанности, мы начинаем осознанно это использовать, и становится очень интересно, легко и просто. Что же мы сейчас будем делать? В течение 2 минут вам нужно будет поисследовать, как если бы мы все попали в аэропорт. Нам очень-очень-очень-очень-очень нужно попасть на наш рейс. Но мы совершенно в незнакомом месте, мы не знаем и не видим никого здесь. Нам нужно спешить, вот прям сильно спешить. Ваша задача, вот вы сидите здесь, это точка А. Представьте где-нибудь там на стене, на доске, на окне точку Б, куда вам нужно попасть на чек-ин, билетик свой показать. Вот вы до туда доходите. Так, вот доходите, например, точка моя Б, я отметилась, так, мне теперь нужно в следующую точку С, я иду в следующую точку С для того, чтобы, и здесь мне нужно там лагич мой сдать надо, багаж. И вот так вот мы двигаемся в течение 2 минут. Ваша задача фокусироваться на том, что вы никого здесь не знаете, у вас есть только цель, и вам к этой цели нужно идти. И это будет, 1-2 минутки максимум. Следующее, у нас будет следующая часть этого упражнения и следующая. Всего лишь 3 части, маленькие такие, подвигаться. Про следующие части я вам расскажу потом. Итак, время пошло. Вы никого не знаете, есть только ваша цель. И замерли в том месте, где вы сейчас находитесь, остановились и внимательно слушайте следующее задание. Внимание!
Что сейчас будет? Сейчас чуть-чуть цель меняется. Вы все в том же аэропорту, но по дороге к своей цели вы встречаете какого-то, ну, знакомого вам человека на лицо, вы где-то с ним пересекались, вы говорите «привет» и идете дальше. Все то же самое. Сейчас чуть-чуть изменилось. Вы точно так же идете к своей цели, но встречаете какого-то знакомого человека. Так. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, да. Замерли на том же месте, где вы стоите. И сейчас третья часть нашего упражнения. Третья часть такая. У вас все так же остается цель, которую вам нужно достичь. Но по дороге в эту цель, в этом аэропорту вы встречаете своего школьного друга, подругу, соседа, двора, которого вы давно-давно не виделись. Это очень близкий для вас человек. Я заметила, да, кто тоже встречал самых близких людей. Итак, задание ясное. И поехали. Но вы также помните про свою цель. Спасибо большое, присаживаемся на места. И у меня теперь вопрос ко всем. Скажите, пожалуйста, какую вы заметили для себя разницу в первой, во второй и в третьей ситуации? Сейчас, одну минутку, вы поднимаете руку, пожалуйста, потому что когда много голосов, я не слышу, да. Напряженный момент в первой. Угу, спасибо. Еще? Даже, да? Неловкость. Действительно, мы проходили, не знали, с какой целью мы вот все это делаем. И ощущение было такое немножко даже внутреннего напряжения от того, что, о боже мой, это я делаю. Да. Вот. Потом, конечно, это уже было более... Ну, последний раз это позитив был невероятно. Позитив. Последний раз позитив был, да. И действительно сработал тот момент, когда ты тех людей, которых ты в принципе не знаешь по жизни, да, уже встречал с тобой. Как близких родных. Посмотрела, как зовут, на груди смело. Я знала, что этот человек мне в нос не даст. Спасибо. Еще 3 человечка дайте, пожалуйста, поделитесь. Да, пожалуйста. Ну, мне, щиро кажучи, було криху няйомко робити вигляд, що ви та мої сябра з дитинства. Коли це не був мой сябра з дитинства, мені було доволі приємно сказати добрий ранець тим, кого я ведаю, навіть тим, кого я не ведаю. Але коли треба було обдиматися там... Обдиматися по жаданню. Ні, але визнати мужня, що зробити як бицем би це мой сябра, у мене це не працює, бо я ведаю своїх сябров. Да, но это тоже правда, да. Спасибо большое. Много эмоций было на конце, поэтому первое было не эмоционально, мы просто выполняли механические действия какие-то, определенные цели не замечаешь. Цель не замечаешь, движешься. Спасибо. Здесь надо было сосредоточиться, найти либо кого-то, ну, типа случайно. И когда типа случайно, то что здесь происходило в этой дороге? Ну, то есть выплеск эмоций. Эмоции. Когда это выплеск эмоций и взаимодействие, то что здесь по-другому становится для вас? Забываешь про цели. Бывает и так. Бывает, очень часто бывает. Бывает, да. Но для меня был еще интересен момент тем, что были люди, которые не встали вообще, не стали участвовать. Со всеми все окей. Это нормальная ситуация, но мне хотелось бы узнать их ощущения тогда, когда уже 3-й раз ходили. Ой, интересно. Может, кто-то хочет поделиться, кто просто наблюдал. Потому что они не участвовали. Может быть, кто-то хотел бы поделиться, кто наблюдал. Поделитесь, пожалуйста, кто сидел и ничего не делал. Что вы замечали?
в этой психиатрии? Да, да, Это же четвертый альтернативный вариант. Мы тут с вами договорились, что мы в аэропорту мы сразу встретились. Так тоже можно, да. Нам уже подходили, здоровались, тоже обнимались. Вовлекали вас. И когда к вам подходили, здоровались, то что вот здесь для вас вы замечали для себя? Приятно. Приятно, приятно. Спасибо большое. Ну, собственно, да, это маленькая такая игра, но, знаете, вот в коучинге все, что такое на вид очень простое, имеет очень глубинный смысл и значение. Это то, как мы движемся к целям. Как вы думаете, вот как то, что сейчас вот здесь происходило, похоже на то, как вам, когда ставят задачи, когда вы ставите задачи, когда вы что-то делаете, и тогда, когда вообще что-то все это совершенно ничего, никому ничего не знакомо, просто цель. И когда уже есть кто-то знакомый, а может даже и друзья. Как это вообще, если переложить на обычную реальную жизнь, то что здесь для вас становится заметным? Да. Можно я скажу? Моя любимая фраза то, что человек это биосоциальное существо, да. То есть нам, в нашей биологии важно быть в социуме, нужно понимать, что ты не один. И когда у тебя есть просто цель, и ты вот в ней там ползешь в этой цели, думаешь, ну боже мой, это я один такой какой-то, который вот что-то там пытается делать, а тут так раз один человек с такой же целью, второй, ты думаешь, господи, так это же классно, есть единомышленник, есть с кем поделиться, есть обсудить эмоции с кем, и свои планы, и есть поддержка, и это очень классно. Спасибо, спасибо большое, что делитесь. Ну, поднимите руку, кому это откликается. Посмотрите, вот обернитесь, посмотрите, сколько раз, держите руку. Да, спасибо вам огромное, спасибо, что делитесь наблюдениями. И у нас сейчас будет следующая часть нашего задания. Сейчас вам нужно подойти к людям, вы можете выбрать, это как будто бы человек, вот, знакомый прям давно-давно с вашего детства, ваша коллега, которую вы очень сильно уважаете, любите, либо это просто знакомый, которого, ну вот там, я к тому, что хотите обнимайтесь, хотите не обнимайтесь, да. Но ваша задача такая, найти такого человека в зале, которого вы еще не знали, вот, с которым вы вот так вот еще не общались плотно. Найти этого человека, и в течение 2 минут вы будете рассказывать ему, этому человеку, своему другу, с кем хорошо, с кем безопасно, с кем приятное тепло. Расскажите, поделитесь теми яркими впечатлениями, которые вы уже нашли за вчерашний день на эдкэмпе. Второй человек, который ваш друг, он будет внимательно слушать вас. Он очень внимательно будет слушать. А через 2 минутки вы просто меняетесь ролями. Тот, кто слушал, ну, может, конечно же, поддерживать разговор, да? Тот, кто слушал, начинает рассказывать про себя, что для него стало здесь таким открытием, любопытством. Может быть, не в рамках вот этого помещения, может быть, там вместе в общежитии в отеле жили. Но вот поделитесь, что уже вы для себя интересного нашли. И это будет 2 минутки в каждую сторону. Итого мы будем работать 4 минуточки. Итак, поехали.
разговоры и диалоги на паузу и работаем в обратную сторону. Меняемся ролями. 2 минуточки. Дальше мы будем в таком же интересном формате работать, где вам нужно будет найти другого соседа, другую собеседницу. И точно так же в парах по 2 минутки найти ответ на вопрос, какой для вас будет самый наилучший результат нашей сегодняшней встречи. Наша встреча закончится через 30 минут. Даже нет, меньше. Через 20 минут наша встреча, 25 минут наша встреча закончится. Какой для вас будет самый наилучший результат через 25 минут нашей с вами встречи? Наша тема называется «Без паники, с нами все окей». В тройках тоже можно. Итак, 2 минуточки, точно такая же история.
заданию я познакомилась с большим количеством людей на конференции, чем за месяц прошлый день. Познакомились с людьми, спасибо. Спасибо, да. Еще? Да-да. Показалось, руку поднимали. Еще. Что вы для себя здесь заметили в этом упражнении? Оно такое простое, очень простое. Поделились настроением. Настроением хорошим поделились, контактами, нашли знакомых людей. Взаимодействие с людьми, как это... Взаимодействие. И одолевать какие-то, может, страхи. Спасибо, да. Мы вместе, когда нам попроще преодолеваем какие-то внешние, когда поддержка есть. Да-да-да. Еще предыдущее задание мы вот общались с коллегой. И это было интересно, что у нас разные точки зрения на ценности этого мероприятия. Разные точки зрения. А ценность одна, а разные фокусы внимания. Спасибо большое, да. Спасибо, да. Поделитесь, пожалуйста, сейчас, буквально вот кто хочет, какие вы для себя ставите, какой наилучший результат вы ставите для себя через 25 минут нашего с вами времени. Да, Ксения. Еще что-нибудь в копилку после вашей сессии, потому что уже, Копилку, что-то практическое в копилку. Приемчики. Приемчики, которые можно легко взять и недолго там обучаясь, не надо слишком долго, уже нет времени столько обучаться. Уже и так у вас уже все есть, обучились всему. Взять и понести с собой практику. Еще? Настроение. Настроение на весь день. Еще? На месяц. Вот. Да, берем и на день, и на месяц. На год тоже. Планы на будущее пересмотреть. Как интересно. Спасибо большое. Спасибо. Ну что ж, мы сейчас тогда переходим. Желание работать. О, божечки, кому это близко? Поднимите руку, кому такая цель близка. Желание работать. Завтра особенно. Спасибо большое. Ну что ж, сейчас мы тогда переходим в следующую часть нашего замечательного, конечно, мастер-класса. Кому, кстати, понравилось то, как мы взаимодействуем? Да? Хотим взять вот эту атмосферу на следующие 25 минут нашего взаимодействия, ну и тогда дальше, на весь день как минимум. Берем? Окей. Ну что ж, тогда мы переходим к следующей части. Принципы коучинга. Это вот, казалось бы, 5 принципов. Ну, подумаешь, там прочла. Читать мы все умеем, очень образованные в этом плане люди, легко и просто мы все умеем. Но как же важно, когда это теория, а как эта теория вообще в практике работает? Что это вообще такое? Читать, что такое? Все люди окей, со всеми все окей. А как это работает в жизни? Потому что это намного важнее. Важнее то, что в жизни работает, а не то, что написано. Так вот, мы сегодня будем про это узнавать. Первый принцип коучинга – это со всеми людьми все окей. Всегда. Со всеми нами все окей. Мы целостны. Как это понять? Чуть-чуть поставлю на паузу и буквально через 2 минутки расскажу еще больше об этом. В основе любого нашего действия всегда есть позитивное намерение, минимум к самому себе, а очень часто и ко всем близким, окружению этому. Каждый человек делает наилучший выбор в конкретный момент времени. Понимаете, это не тогда, когда ошибки. Это всего лишь такая ситуация, где из того множества, что у меня было, я в той стрессовой ситуации или не в стрессовой, я выбрала именно так действовать. У меня появился опыт. В следующий раз точно в такой же ситуации у меня будет больше набора выбора, и я уже сделаю это по-другому. Это всего лишь опыт, благодаря которому я расту. У каждого из нас есть все ресурсы для своей подлинной цели. У нас есть все ресурсы. Как бы это, знаете, так всегда, как это так? Что это значит все ресурсы? Давайте я вам расскажу маленькую историю про клиентку свою, она очень вдохновляющая. Это было 8 лет назад. Живой человек из Минска приходит и говорит: Татьяна, мне уже 28 лет,
Мы с мужем снимаем квартиру, за квартиру отдаем на те времена $150, зарплата у мужа 100 и у меня 100. И у нас, по сути, остается $50 на жизнь. Ну, многим точно знакомо, что такое жить за последние деньги, да. Человек уже 28 лет говорит, я, говорит, так хочу ребенка, вот уже 30 лет скоро, а у меня была мечта вот в 30 лет родить, потому что потом уже, не знаю, поздно, уже крышу будет снимать. А родить вот в квартире, которая съемная, ты живешь за $50 на двоих, а тут еще и ребенок, у меня сердце разорвется, я не понимаю, как это, я не смогу быть спокойной мамой и наслаждаться этим материнством. Мне нужна квартира. Класс, да, запрос, хочу квартиру в Минске. С финансовым вот этим разницей $50. Я говорю, слушай, хорошо, а что такое для тебя квартира? Что такое вот дом для тебя? Ой, не знаю, я начинаю рассказывать про то, как она искала эту квартиру. Говорит, я рассматриваю все, что есть на рынке, открываю Realbuy, смотрю самое минимальное, самое дешевое, что есть, однокомнатное, без балкона, на первом этаже, в хрущевке, чуть ли не за пределами Минска. И даже на это у меня не хватает денег. Я понимаю, что это что-то такое нереальное, и я внутри вся сжимаюсь от этого. Говорю, слушай, с тобой все окей. Давай посмотрим, что такое вообще дом для тебя. Ой, дом. Это такое состояние, я как уехала учиться в институт 11 лет назад, так 11 лет этого состояния у меня и не было. Дом — это квартира родителей, моя спальня, это солнышко светит, это такая безопасность. Это так тепло, это так спокойно, это не просто квартира, это состояние души. Говорю, слушай, из этого состояния души, то что какую бы ты искала квартиру из этого состояния души? Я бы нашла квартиру, где я уже стою с ребенком на руках, я смотрю в окно, я вижу, как муж идет домой, а мы стоим с ребенком, он маленький, 6 месяцев, 8, я его встречаю. Какая красивая картинка, правда же? Прям так тепло, радостно от этого, столько ценностей в этом, жизни такой, любви. Я говорю, слушай, давай из этого посмотрим, как если бы, просто поиграем в игру, как если бы у тебя для этой твоей мечты, все уже, у тебя все есть. Все есть, просто поиграем, помечтаем, Господи, поисследуем. Это же вообще ничего не стоит. Давай. Если бы у меня были все ресурсы, то какую квартиру я бы искала? Я бы искала двухкомнатную в новом доме. Я не хочу эту маленькую однокомнатную без балкона, неизвестно где. Я хочу, как же мама будет приезжать, а где мы втроем, вчетвером будем спать? Я же хочу, чтобы комфортно было и маме, и ребенку, и мы с мужем. Я говорю, слушай, можно тебя попросить просто из этого состояния поискать, что там есть вообще сейчас на рынке жилья. Она открывает тот же самый Realbuy, начинает искать уже не по параметру стоимости квартиры, она начинает искать по параметру новое жилье, двухкомнатная квартира. Она мне звонит и говорит, Таня, я нашла 2 квартиры, одна в Малиновке, другая в Боровлянах. 2, и они стоят, сейчас на этапе строительства, они стоят меньше, чем однокомнатная, без балкона, на первом этаже, за пределами Минска. И ты понимаешь, говорит, там цена какая-то такая, я понимаю внутренне, что оно что-то такое, что-то более реальное, что-то более реальное. И как вы думаете, я у нее спрашиваю, слушай, понятное дело, что зарплата сейчас не изменилась, да? Какой самый простой, легенький, первый шажочек ты можешь сделать сейчас? Может быть, он логически вообще никак не связан с этой целью, но ты можешь это сделать. Она так задумалась и говорит, слушай, я могу фиалку посадить? Где квартира, где фиалка? Она садит фиалку. Это было в феврале месяце. В июле она заключает договор, в августе она покупает квартиру, 1 января у нее ключи от квартиры. Для каждой нашей подлинной цели, истинной, у нас есть все ресурсы. Кредит она не брала. Не брала кредит.
Это тогда, когда мы начинаем, ну вот что-то такое происходит, и она, кстати, потом, ну вот уже из любопытства, да, видимо, вопросы идут финансовые, она говорит, Таня, говорит, вот у меня оно все есть, я дебет прописываю с кредитом, они у меня не сходятся, а квартира есть. Говорит, я не знаю, как это получилось, да. Это кого интересно, Наполеон Хилл, книга «Думай богатей», Джон Кехол «Сознание может все» и фильм «Секрет». Там эти все идеи, что мы наращиваем потенциал бесконечен и все можем. Книг много, да, но как же поверить в это? Спасибо большое, это все правильные книжки, да. Как же нам поверить в эту реальность? Как нам самим создавать то пространство, где все наши мечты, которые мы хотим, у нас есть все ресурсы? Что же такое с человеком все окей? И у него есть позитивное намерение. Я вам расскажу тогда еще маленькую историю с моим ребенком, которая произошла, ну вот совсем, может полгода назад, может меньше. Ему 6 лет, и вот он пошел во двор играть. Пошел играть и играть. У нас закрытый двор. Пошел играть. Тут мне пишут соседи фотографию такую. Это ваш ребенок? Я говорю, мой. Да-да-да, говорю, подождите, давайте уйдем из общего чата в личку. Не надо моего ребенка или вообще любого другого ребенка полоскать на весь чат. Если есть вопросы, то, конечно же, я открыто готова их решать, но 1 на 1. Вот ваш ребенок, он с клеем играл, клеем измазал скамейку, клеем измазал домофон, клеем измазал ручку подъезда, клеем измазал качелю. Говорю, хорошо, сейчас иду мыть. Иду мыть, сама такая злая, злющая. Ну, есть же у нас, мы же все живые люди, слава богу, и у нас есть, слава богу, чувство, которое нельзя ни в коем случае отрицать. Это то, что нас ведет в жизни. Выхожу я такая, стыдно, стыдно же, да? Тут такая мама такая, с детьми, с учителями работает, а своего, понимаете ли, не научила. Выхожу во двор, думаю, слава богу, моего ребенка нет, потому что нечаянно сорвалась бы. А потом бы так сильно жалела. Ну вот вы тоже знаете, что это такое, когда на эмоциях слетаешь. Ребенка нет, я все помыла. Возвращаюсь домой, через какое-то там время приходит мое дитё. И такой, я у него уже так выдохнула, спрашиваю, Сеня, расскажи, пожалуйста, а что там такое вот было во дворе? Ты клей брал? Говорит, мама, я чинил. Я говорю, а что ты чинил? Я чинил качели, я чинил домофон, я чинил там лавочку чинил, и ручки я чинил, я все починил, мама. Пауза такая, угу, чинил. Снимает так обувь в процессе и так мимоходом, мама, тебе деньги за это дадут? Вы понимаете, ребенок деньги в 6 лет зарабатывал. Мужчина зарабатывал деньги в 6 лет. Как важно это поддержать, с одной стороны, чтобы вот это вот, ну, такое смешное, наивное намерение, но очень глубокое и очень серьезное на самом деле, когда в 6 лет мужчина начинает смело зарабатывать, ну вот таким способом пока что зарабатывать деньги. И что бы произошло, если бы я накричала на него или еще что-то, ну вот деньги зарабатывать нельзя, потому что от этого эмоционально рушатся связи. В связи с очень близкими людьми, поэтому это опасно. Поэтому ну, вот лучше отказаться от зарабатывания денег, чем терять то, что тебе дорого на самом-то деле. Так, слава богу, получилось поддержать. Так я к чему это? К тому, что если мы смотрим на ребенка, я так сейчас в примере этого ребенка, но вообще на людей, с ним все окей, мы принимаем это как факт. Мы начинаем разговаривать и слышать, мы понимаем то позитивное намерение, которое стоит за тот наилучший выбор, и то позитивное намерение, которое стоит за вот этим вопиющим поведением. Это же надо, столько вреда причинило. Ну, казалось бы, да, слава богу, ничего не поломано.
За этим стоит позитивное намерение, о котором всегда мы знаем внутри себя. Если мы находимся вот в такой дружеской атмосфере, то мы всегда можем смело его признать, сказать, рассказать. Да, и мы не боимся, что мы будем осуждены, нас наругают. И наилучший выбор. То, как сейчас зарабатывал ребенок деньги, ну вот пока ему доступен только такой способ. В следующий раз он, конечно же, уже без клея. Ну что-то, да, будет зарабатывать, слава богу, но уже без клея и палочек. Как-то по-другому. Понятнее я чуть-чуть рассказала вот на этом примере, чуть-чуть понятнее, потому что сейчас мы двинемся в практику, где вам вообще все ясно станет. 10 минут у нас, Стас. Отлично. Что нам нужно для этого? Нам нужен доброволец. Нам нужен доброволец. Спасибо, идемте. Что нам нужно? Для добровольца такое задание. Вы будете выходить сюда 2 раза. Сначала выйдете, потом вернетесь. На этом месте вам нужно будет в течение 2 минут что-то аудитории рассказывать, показывать. Можно, знаете, песню петь, можно танцевать, такое тоже у меня было. Да, можно вот рассказать, жила-была курочка Ряба, и пошла она в гости к мышке Нарушке, по дороге встретила дюймовочку. Ну, вот, в общем, неважно, содержание не важно, важно то, что вы будете что-то рассказывать. Нет, вы что, вы сейчас самый счастливый человек, вы получите самый крутой опыт. Вам нужно будет сюда выходить 2 раза, но вы не знаете, в первый раз на вас аудитория будет смотреть, например, очками, вот мы оденем такие очки, где с вами все окей, у вас все ресурсы, вы здесь все доведете до конца, с нами, без нас у вас все равно все получится. А одна ситуация будет такая, когда аудитория на вас будет смотреть, что, с вами не все окей. Вы тут мало того, что что-то вот ерунду какую-то говорите, вы тратите наше время, вы совершенно непонятным способом делаете, стих рассказываете, вы не умеете его рассказывать, мы сейчас вам поможем рассказать этот стих. И вообще вы до конца не доведете ничего, и, господи, этот человек хоть захотел нам вообще испортить все мероприятие, и все настроение, и весь день. Да? Поэтому, подождите, это для вас прекраснейший опыт, и для нас тоже. Я вас тогда сейчас попрошу выйти, мы с аудиторией решим, что мы сейчас будем делать, я вас позову. Аудитории понятно, сейчас мы будем 2 раза, 2 ситуации, где мы сначала одними глазами будем смотреть на человека, а потом другими. Вот слышно будет, если микрофон. Можно мы в первый раз будем, чтобы второй раз уже, чтобы человек... Что вам нужно? Вам нужно все, что не запрещено. Не запрещено ничего. Вот ваша задача прям вот одеть вот эти очки, прям вот сосредоточиться. В одной из ситуаций, когда вот так, то, боже мой, это гениальный человек. Как у нее столько смелости получилось выйти вообще сюда. Господи, как она это рассказывает. Я бы на ее месте, у меня не получилось бы этого сделать. Господи, как это интересно. Она таким способом это делает. О, я еще этого не знала, хочу научиться. И другая ситуация. Что здесь происходит? Вообще, куда это годится? Оценку, если ставить, не знаю, это вообще не зачет. Это просто не зачет, это провал полный. Помогу, не помогу. В общем, вы поняли, да? Первый раз мы смотрим вот так. Пожалуйста, вживитесь в роль, это очень важно. Итак, заходите, пожалуйста. Ой, забыла. Аня, заходите, пожалуйста, да. У нас есть целых 2 минутки. Да, время как быстро пролетело. 2 минутки. Просим, что вы будете? Что вы хотите? Что бы вы хотели? Вот вы уже решили, наверное, там были. Я так испугалась, что даже не знаю, что вам рассказать. Я могу поделиться впечатлениями. На самом деле, очень рада всех видеть в это воскресное утро. Вы все большие молодцы, что встали рано. И здесь, полные сил и энергии, сидите и пытаетесь, да? Слушайте, очень сложно, да? Вот так вот, да? У вас всех очень приятные лица. Конечно. Не маячьте. Вот так вот, да? Вот так вот, значит. Вот так вот, значит. Сложно. Для меня... Еще 30 секунд. Слушайте, это невозможно. На самом деле, я уже была на похожем мероприятии.
мероприятии, и тоже было похожее задание. То есть рассказывать что-то, и когда вас не слушают. Или вы случайно? Выбегайте на минуту. Спасибо вам огромное, вы очень правильно все делали. Спасибо большое, что вы вот прям честно вжились в роль. Сейчас мы абсолютно по-другому, так встряхнулись, тогда другие, одеваем другие, совершенно другие очки и смотрим на человека по-другому. Спасибо большое. Просим нашего спикера вернуться. Аня. А сейчас мне нужна музыка. И надо, чтобы вы стали. Сейчас она на этом стоит. А можно мне музыку какую-нибудь веселую? Не-не-не, нужна музыка. Нужна музыка. Можно? Давайте. Давайте не с аплодисментами, а то вы будете сейчас мне помогать. Подождите. Еще минута не началась. Подождите. Давайте. Круто было, молодец. Подождите. Хорошо, сейчас. Я на своей включу. Давай. Сделать момент триумфа. Ja, du bist mein High, Babe, denn du machst mich schwach. Komm, wir werden High, Babe, ja. Ich mag's, wenn du ein Blank baust, sieht entspannt aus. Und ich lieb, wie du mich anschaust, wenn ich anhab. Ich strecke meine Hand aus nach dem J und sie berührt deine. Du hast alles, was ein Mann braucht, mein Babe. Du bist der Grund dafür, dass ich nur 2 Drogen brauche, ja. Du und Grün machen sich, ich brauch euch ohne Pause, ja. So schön, brauchst ein Filter, lass mal ohne rauchen, ja. Du hypnotisierst mich mit deinen roten Augen. Hi, Babe, was geht bei dir ab? Heute bist du mein Date, die ganze Nacht. Ja, du bist Спасибо огромное. Не уходите, пожалуйста, не уходите. Поделитесь, пожалуйста, своими впечатлениями в первый раз и во второй раз. У нас есть 30 секунд для вас и 30 секунд для аудитории. Поделитесь, пожалуйста, что с вами было здесь в первый раз, что вы видели вот там, и что было во второй здесь, как вы себя чувствовали, и что вы видели там. На самом деле у меня уже был похожий опыт. Я когда-то ходила на тренинг, да. И на самом деле мне очень сложно, когда меня не слушают, и когда перебивают. Честно, очень морально и психологически очень сложно. Да, конечно, когда поддерживают, намного приятнее, даже если у тебя не получается. Поэтому если у вас что-то не получается, или у кого-то что-то не получается, обязательно танцуйте и поддерживайте друг друга, и особенно человека, которого не получается. Главное пробовать. Что вы в первой ситуации видели вот здесь конкретно? Никто не слушал. Никто не слушал еще. Перебивали, высказывали свое негативное мнение. Командовали, как сделать. Еще. Управляли. Спасибо за помощь. Помогайте, кстати. Что вы замечали, когда вы сделали? Навязывали Свою точку зрения навязывали еще. Игнорировали, да, не слушали. негатив. Кто-то разворачивался вообще, кто-то там руками что-то показывал. Что вы замечали во второй ситуации, когда здесь находились? Что там было другого? Все слушали, поддерживали. Как вы понимали, что вас поддерживают? Потому что, все, давай. Улыбались, глаза блестели. Да. Еще. Выполнили все делали. С удовольствием, причем еще. Что еще там было во второй? Закладывали ситуацию с человека, поддерживали. Атмосфера другая. Спасибо большое. Огромное вам спасибо за этот смелый поступок. Ну что ж, мы видим, что в первой ситуации как работают принципы, да? Вот они на бумаге, а вот они... Слухали. Все, у нас заканчивается время. Собственно, спасибо вам огромное. Больших...
Если вам интересно, вот 2 числа ноября начинается интенсив каникулярный, где можно обучиться коучингу, где вот эти принципы, они, конечно же, в основе лежат, но кроме этого идет огромная-огромная практика обучения. И кому интересно, я могу просто потом скинуть информацию. Так, Insta Coaching, там выкладывается очень много отзывов о программе. Вы можете самостоятельно почитать, ознакомиться. Это люди, которые прошли обучение, это их живые отзывы. И мне очень приятно, когда даже 3 года назад, 4 года назад человек обучался, пишет: Татьяна, у меня все работает, я это все в свою практику внедрила, я вот это сделала, и это сделала. Для меня это вообще стало спасательным кругом. А для вот этого все все поменялось. Это вот отзывы людей реальных, да. Поэтому приходите, если вам интересно, читайте, идите на конференцию, ищите, объединяйтесь. Вот, кстати, вам знаком человек Екатерина Скриган. Тоже можно найти ее отзыв о программе, она обучалась. На Фейсбуке я есть, но рабочий мой Инстаграм. Фейсбук у меня личный такой, знаете, он даже больше такой патриотический. Инстаграм у меня рабочий. Эдди Коучинг с нижним подчеркиванием. Это рабочий мой Инстаграм. Светлана Иванюшина тоже прошла обучение. Вчера мы, кстати, встречались, и вот Ксения прошла обучение. Спасибо, это взаимно, большая любовь. Татьяна Богданович прошла обучение. Я точно знаю, что они это все взяли. И наше обучение их в их группе. Вон Татьяна! Да, спасибо большое. Я точно знаю, что вот тогда, когда эта группа училась, тогда был ковид, и помните, наверное, вот этот стресс, когда все нужно было переходить на онлайн, и непонятно, чем этот онлайн делать. Татьяна, здравствуйте! Еще Татьяна. Вот, и как эти знания, да, эти знания помогли людям быть в ресурсе, проходить вот этот стресс, эту неопределенность, которая, ну, знаете, мы не можем от нее спрятаться, мы не можем убежать, но мы можем как-то лавировать очень интересно для себя, при этом двигаться к тому, что нам интересно. Спасибо вам огромное за сегодняшнюю встречу. Спасибо большое. Я как раз мечтала о новом блокноте. Он еще такой красный. Вот, он еще в правильных цветах. Спасибо большое. Успехов вам. И это настроение берите с собой. Берете это настроение с собой на весь день и на весь год. Спасибо.